И снова здравствуйте! Сегодня у нас Portage Дорест G4 KD. G4 KD 2012 год, передний привод, механика, то есть автомобиль максимально легкий. Это просто для тех говорит, что кто говорит, что механики там передние приводы гораздо дольше ходят. 90 тысяч пробега, как вы все прекрасно слышите, чакает, стукает на холодную еще больше. Особенно зимой, говорит хозяин, что прям тарабанит. Когда я запустил, обороты начали падать, то есть там 1200, где-то примерно прогревочно вот это 1000. И звон слышен хорошо. Почему-то тут у нас показывает вообще, мне кажется, тахометр маленько врет. 500 оборотов, но на 500 оборотах он бы тут весь трясся бы. Мне кажется, маленько подбирает. Это уже не первая машина, где я это замечаю. То есть показывает 500 оборотов, но на самом деле, я думаю, 4-цилиндровый мотор на 500 оборотах будет прям большие вибрации давать. Так, ну что, давайте будем разбирать, дефектовать все. Навесное, здесь у нас механика сцепления, будем смотреть ГРМ, 90 тысяч пробега, в принципе, я думаю, не должно быть там ничего такого криминального. Ну, естественно, промерять и смотреть нужно все. Давайте будем приступать к разбору. Поснимали навесное оборудование, защелки все целые, шланги тут уже некоторые менены, стоит, как я понимаю, подогрев или помпочка это. Или подогрев, или помпа, но больше похоже на подогрев. Так, мотор внутри кристально чистый на автомобиле. Мало очень ездили, то есть сейчас скажет опять смотанный пробег и так далее. Навесное все поснимали, защелки все целые, шланги все целые. Некоторые меняли шланги, тут стоит подогреватель у нас. По навесному ремень под замену и натяжной ролик под замену. Помпа не шумит, обгонная муфта на генераторе работает. Претензий больше ни к чему нету. Мотор внутри вообще кристально чистый, я бы сказал. Такое ощущение, что вот на газу машина ездит. Но нет, на машине просто-напросто очень мало ее эксплуатируют. Ребят, сейчас скажут опять пробег смотанный и так далее. Но я не вижу здесь ничего такого, чтобы смотали пробег первый, второй. Клиент приезжал, ну, когда машину отдавал, сказал мне, залито шел, говорю, ну, скорее всего, не настоящий. Он говорит, заливали еще до всех этих событий. То есть примерно за 2 года наездили 4000 километров, ребят. Ну, вот показатель, я думаю, действительно, что на машине мало ездили. Действительно, то, что здесь ничего не смотано. И подтверждение тому, крышка передняя не снималась, натяжитель вообще не вышел. То есть цепь натянута, натяжитель как будто бы новый. То есть, ну, цепь как будто бы новый, он вообще не вышел. Поэтому, естественно, трогать мы ее не будем. Посмотрим на трещотку, на башмаки, но предварительно пока вопросов к ней вообще никаких не имеется. Пробежим сейчас по зазорам. Ну и в принципе все. Катализатора здесь нет, он отсутствует. Врезана просто-напросто там банка. Так, какая еще информация? Да, в принципе, больше все. Пока здесь ничего такого нет. Давайте будем убирать ГРМ, распредвалы. ГБЦ, ребят, снято. 4-й, 3-й, 2-й, 1-й, самый живой. Так, прокладка видно, да, что заводская стоит. По всем элементам видно, что пробег не мотанный, он действительно реальный. То есть по прокладке обычно на облазе здесь она целая, по прокладке помпы она тоже обычная область, здесь она еще целая. То есть, ну, вот такие вот моменты. Сальник передний коренной еще более-менее мягкий, поэтому, ну, да, скорее всего, это оригинал пробег. Так, ну что, сейчас снимаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши и на масляный насос. Я так предполагаю, что там все будет идеально. Мотор у нас полностью разобран, лежит на столе. Давайте начнем с блока. Первое, удивительно, но небольшие прогибчики есть. Фрезеровку будем делать, естественно, понаружи его почистили. Сейчас мойку засунем. Еще раз, чтобы нигде грязи не попадала под линейку. Еще раз проверим. И там уже окончательно. Пока предварительно фрезеровка. По цилиндрам. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Состояние идентичное у них у всех. Одинаково. Задрано, естественно, росточка выйдет. Слава богу. Далее. Коленвал, ребят, в идеальном состоянии, зеркало просто как новое, вкладыши как новые абсолютно вообще, причем все, и задняя шейка, и передняя, блин, красота, просто красота, ребят. Вот такие вот дела по поршням, снизу нагара на них вообще для КД мотора мало, то есть масло было довольно-таки хорошее, кольца не залегшие, вообще видно, да? Блин, состояние, конечно же, колец поршневой снизу, вот это я имею в виду про нагар, не вот эти вот задиры, а про нагар. Задиры на эти моторы рано или поздно все равно придут, хоть какое масло используйте, просто жидкими маслами вы это дело осрачивая, ну как бы больше автомобиль будет ходить
зимой не надо заливать никакие 5.40, там 5.50, тут 10.40 даже умудряется сюда заливать. Но нет, эти моторы максимум рассчитаны на 5.30, 5.30, 5.20. В данном моторе были залиты изначально 5.40 масла, когда клиент его покупал. Потом 2 или 3 замены, как я понял, всего лишь клиент ездил на этом автомобиле 5.30 шел. А до этого автомобиль ездил на 5.40. Кольца живые, но задиры пришли рановато. Ничего не сказать. Это у нас какой цилиндр? Это у нас 3-й. Вот так это все дело выглядит. Здесь тоже кольца живые. 1-й. Чистенький поршень. Ну, блин. Красиво, красиво, конечно. Здесь тоже кольца шевелятся. Получается, по данному мотору затрат минимум. Только навесное, конечно. А так просто минимум. Сейчас рассухарим головку, посмотрим на ее состояние. Клапана, ну, это предполагаю, тоже там ничего страшного не будет. И, в принципе, составляем минимальный список запчастей. Тут больше, ну, как бы, много не потребуется работы и клиентам согласования. И снова всем привет! Пришло время собирать у нас Portage. Передний привод на механике, все готово. Блок у нас, фрезеровку сделали, расточили. Свеженький хон, все красиво, все замечательно. Везде все чисто, везде все отмыто. Приятно собирать двигателя, где мотор не убитый, за машиной следили, видно, вкладыши все целехонькие, насос целехонький, то есть разобрали обратно, промыли очистителями, свежим маслицем, все смазали, собрали обратно, все с ним замечательно. Коленвал спиртовыми очистителями вот этими вот промыли, очень хорошо надо промывать вверх и низ, продули под большим давлением, ни пылинки, ни соринки там нету абсолютно. Поршня у нас в данном случае будет использовать стейкинг, к сожалению, автовелда пока нету, вообще нет, невозможно его заказать. Ну, я думаю, в ближайшее время появится, пока будем использовать их. Кольца НПР Япония, по поршням 4,5 сотых зазор, в кольцах 2,5-3 зазор обязательно. Надо померять все компрессионные, маслосъемные, если зазора не будет, ребят, задерет. В круг при нагреве, обращайте на это внимание, даже ставите оригинальные кольца. Бывает такое, что компрессионные, особенно верхние, с маловатым дозором надо подтачивать. Также полуподдон у нас отмытый и готовы лежат к установке. Слава богу, здесь вкладыши зажимать не надо примерять, потому как видели сами состояние. Ну просто, блин, как будто бы новые. Вообще претензий никаких не имеется. Давайте будем перепрессовывать поршневую. Сейчас шатуны отмоем. Здесь они садятся на горячую, не перегреваем шейку шатуна. Аккуратненько, палец четко по центру и будем промерять зазоры на кольцах. Приступаем к работе. Блок у нас собран, все отлично крутится, рукой, без каких-либо усилий, замечательно. Поршня у нас помечены, так как тейкин отличается у нас по 2, даже бывает по 3 сотки между собой, поэтому 1, 2, 3, 4 стоит все на своих местах. Задний коренной у нас новый сальник, давление масла мы маслоприемник залили, по ходу покрутили, пошло на фильтр, фильтр затянули, еще пару оборотов по часовой стрелке и лампочка давления погаснет практически сразу же. Сейчас ставим датчик, снимаем гуся, устанавливаем сцепление. Сцепление у нас новый будет комплект стоять полностью с выжимным. Здесь выжимной стоит не гидро, а обычный, поэтому его надо обязательно менять каждый раз. Так, ну в принципе пока больше никаких нюансов нет. С этим мотором в принципе нюансов очень мало, то есть мотор ухоженный и, в принципе, за ним следили, это видно по состоянию внутри. И пробег небольшой, это, конечно же, радует. Давайте будем ставить блок и приступать к установке ГБЦ. Блок у нас установленный автомобиль, под капотку маленького продули, от поверхностной грязи, скажем так. Помпа стоит, датчик коленвала стоит, защитный кожух установлен, поверхность полностью обезжирена, на 1-4 верх, маленько вниз увеличить, чтобы, не дай бог, клапана не загнуть. Естественно, прокладки новые, оригинальные, сцепление новое. Выжимной новый, направляющую смазали, все везде почистили, чтобы мягонько все это дело ходило. Клиенты потом садятся и думают, что у них сцепление нет, настолько мягкая педаль. Это потому что вот полностью все новое и все смазано стоит. Так, теперь головка. Головка у нас также полностью притиралась, ни вопросов никаких не было, практически сальники были мягкие. Ну, скорее всего, еще раз говорю, пробег оригинальный, это видно по состоянию мотора внутри. Головка у нас ровная. Фрезеровку не делали, поверхность полностью очистили, обезжирили. Все это дело тряпками. Используем растворитель, болты мобиловской смазкой, чтобы нормально все это дело протянуть, не хрустели. Если вот это не сделать, они начинают хрустеть, раньше времени встают, ну и как следствие потом головка, прокладка бежит. Естественно, оригинальная, будем брызгать ее клеем. Вот эти вот места хорошо промазывать герметиком, это в принципе слабые места.
постоянно, если заглянете на КД, на гамма-моторе, вот эти вот места у них постоянно сифонят и, ну, подтекает, скажем так. Потом начинается по всей головке это дело расползаться. Такие вот дела. Так, ну что, давайте будем приступать к монтажу ГБЦ. ГБЦ протянуто, распредвалы стоят, по зазорам еще раз пробежались, посмотрели. Все в норме, 0,3 выпуск, 2 впуск. Правая сторона у нас собрана. ГРМ, напоминаю, вопросов не было. То, что на самом деле похоже на оригинальный пробег. Все, естественно, промыли, поставили по меточкам. Тут, там, снизу. Обезжирили, стыки герметиком промазали. Переднюю крышку отмыли, также обезжирили, герметиком промазали. Сальник заменили. Сейчас устанавливаем ее. Клапанная крышка и навесная. Через часок автомобиль будем уже запускать. В принципе, основной столб мотора собрали. Осталось, скажем так, совсем мелочь. Продолжаем работу. Мотор у нас полностью собран, все готово к первому запуску. Масло антифриз залили, антифриз больше уровня, потому как стоит мини-подогреватель. В любом случае он его возьмет, антифриз этот, и уровень упадет. Воздушный новый стоит, дроссель помыли, ремень обводной новый оригинал, ролик. Видно, да, натяжной тоже новый стоит, поставили. Так, какие нюансы? Да, в принципе, нюансов в данном моторе нет, слава богу. То есть, если вычесть сцепление, вот этот ремень ролик, то даже меньше, по-моему, 90 тысяч выходит ремонт, когда машина вот действительно ухожена. То есть разбираешь и видишь, что за машиной следили, ТО делали вовремя. По итогу износа на коленвале, на цепи, на распредвалах, на муфтах, на вкладышах, на насосе вообще нету. Это вот единственная болезнь задира, от нее никуда не деться, вот она здесь произошла. И в принципе вовремя приехали, то есть не усугубляли, долго не ездили. Все живо, по итогу вот такая вот цена. Под ключ со сцеплением, комплект сцепления вообще не из дешевого в данное время, вышло 115 тысяч. Масло, антифриз, все сюда уже включено. И 115 тысяч. Обкатка мотора 3000, не более 3000, наверное, хорошо потихоньку обкатать мотор. После этого там 200-500 километров по рейду надо будет масло заменить с масляным фильтром, потом уже раз 7000 менять. По поводу масла я говорил, то есть на машине мало ездили. Масло было Shell. Ну, видели состояние мотора внутри. Чистенький, приятно смотреть. Также надо следить за чистотой радиаторов. Мыть их не обязательно каждый год, надо именно следить, чтобы они были не забиты. Локальные перегревы страшны. Это ведет блок и залегают кольца. Естественно, пошло-поехало дальше. За этим надо смотреть. Ну, в принципе, цену сказал. Давайте будем запускать. Здесь у нас все собрано, все подцеплено. Опа. Первый запуск. Так, сцепление должно быть сейчас мягенькое, ну как обычно. Давление есть, аккумулятор есть. Давайте еще разок. Ну что, пробуем. Так, давление пошло. Пятое, заднее, все включается, все хорошо. Работает тихо, вообще без посторонних каких-либо шумов, бряков, стуков. Сейчас будем прогревать до рабочей температуры, прогазовывать, смотреть, чтобы нигде ничего не капало, не бежало, все сальники проверять, прокладки и тому подобные вещи. Ставить защиты, машину можно выдавать. Пробег по одометру еще раз 91 тысяча, это похоже на правду, ребят. Так, слушаем снаружи и заканчиваем на сегодня. Опа. Что, шепчет, как и должен работать КД-мотор. На этом заканчиваем. До новых встреч, до свидания. Следите за своими автомобилями и обслуживайте их вовремя и качественно.